Добрый день всем, которые здесь. On va ouvrir par un mot de prière. Мы будем начинать с молитвой сегодня. Je vais prier pour l'Assemblée, je vais prier pour vous à la maison, je vais prier pour les membres de l'Assemblée. On va prier que le Seigneur ouvre les cœurs, on va prier que le Seigneur puisse nous instruire par la prédication qui va être... Я буду молиться за людей, которые дома, те, которые здесь. Буду молиться, чтобы Бог Он открыл сердца людей через слово, чтобы они могли просто получить наставление. En espérant que le Seigneur réussisse à toucher les cœurs aujourd'hui, il va toucher ceux qu'il a touchés. Чтобы Бог сегодня Он касается сердца людей, те, которые Он будет касаться. Parce qu'il dit que sa parole ne revient à lui sans avoir fait son effet. Потому что написано, что Слово Божье не возвращается к Нему тщетным. Alors Seigneur, je vais prier, Père, je vais te remercier premièrement pour tout ce que tu nous accordes, Seigneur, parce que tout est une grâce de ta part. La santé, le mouvement et l'aide, le beau temps, Seigneur, tout ce qu'on peut avoir ici sur la terre, Seigneur, c'est une grâce de ta part. Et Seigneur, on te remercie. C'est vraiment tout ce qu'on peut faire, Seigneur, parce que on est ici par ta bonté. On est ici parce que tu le veux bien, parce que tu es un grand Dieu, un bon Dieu. Et tu es le roi des rois et le Seigneur des seigneurs. Et mon Père, je prie que tu puisses ouvrir les cœurs aujourd'hui. Pour ceux qui sont dans l'Assemblée et pour ceux qui sont à la maison, je prie que tu puisses toucher les cœurs, que tu puisses ouvrir les cœurs, toucher les cœurs et vraiment toucher, Seigneur, ceux qui vont être touchés, Seigneur, afin qu'on ressorte édifiés, Seigneur, parce que dans ta parole, tu nous demandes de nous édifier les uns les autres. Et Seigneur, c'est toi qui nous édifies. Et on te demande, Seigneur, de venir toucher les cœurs aujourd'hui. Et on te demande ces choses au nom de ton Fils Jésus. Merci. Люблю тебя, мое сердце.
сердце навек отдам Тебе я. Люблю, Господь, люблю Тебя. Люблю Тебя. Je t'aime, Seigneur. Je t'aime, Seigneur. Tu m'as donné la vie, tu m'as ouvert les yeux. Je t'aime, Seigneur. Je t'aime, Seigneur. Tu as rempli mon cœur et tu m'as mis à part. Je t'aime, Seigneur. Je t'aime, Seigneur. Alléluia. Alléluia. Господь, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Мы любим Тебя, Господь. Nous t'aimons, Seigneur. Ты свою жизнь отдал. Tu as donné ta vie. Ты омыл нас своей кровью. Tu nous as lavés par ton sang. Ты подарил нам свободу. Tu nous as donné la liberté. Ты оправдал нас. Tu nous as justifiés. Ты подарил нам божественное здоровье. Tu nous as fait don de la santé divine. Ты назвал нас своими. Tu nous as appelés les siens. Господи Боже, мы говорим спасибо Тебе Seigneur Dieu, nous te disons merci за Твое присутствие среди нас. pour ta présence au milieu de nous. За Твое присутствие прямо сейчас. Ta présence maintenant même. За то, что Ты касаешься тех, которые здесь, и тех, которые по своим домам онлайн. Du fait que tu touches ceux qui sont en présentiel et ceux qui sont dans leurs besoins qui nous suivent. Господи Боже, Seigneur Dieu, я молюсь, je prie и я прошу, чтобы Твое Слово просто сегодня коснулось каждого. et je prie et je demande que ta prière touche aujourd'hui tout un chacun. Да, Господь, Oui, Seigneur, потому что Твое Слово parce que ta parole, суд духа и жизни. elle est esprit, vie. Твое Слово Ta parole, это как молот, c'est comme un marteau который разбивает скалу. et qui va jusqu'à casser les roches. Твое Слово также, Ta Господь, parole également, Seigneur, это как свет лучезарное, который светлеет более и более до полного дня. et c'est comme une lumière qui luit de plus en plus jusqu'à ce que le jour arrive. Слово Твое, Господь, Ta parole, Seigneur, это светильник для нашего хождения. une lampe pour nos pieds. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Мы благодарим за Твое Слово. Nous te remercions pour ta parole. Библия говорит нам, La Bible déclare что Ты возвеличил Слово Твое выше всякого имени. tu as élevé ta parole au-dessus de tout nom. Благодарим за Слово Твое. Et nous te remercions pour ta parole. Да, Господь, Oui, Seigneur, за Твое Слово, pour ta parole которое проникает до глубины. et qui va juste en profondeur. Твое Слово, Ta parole, оно проникает там, где никто не имеет возможности проникнуть. elle rentre, elle va là où personne ne peut y aller. И оно помогает нам в нашем формировании как христиане. Elle aide dans notre marche de se former comme chrétien. Благодарим за Слово. Nous te remercions pour la parole. Оно оживляет нас. Elle nous vivifie. Твое Слово формирует нас. Ta parole nous forme. Оно открывает нам глаза. Elle nous ouvre les yeux. Твое Слово, Ta parole, оно утверждено на небесах. elle est confirmée dans les cieux. Благодарим. Nous te remercions. Никто не в силе отменить Твое Слово, Personne n'est en force d'annuler ta parole. потому что это да и аминь. Parce que c'est oui et amen. Благодарим. Nous
remercions. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. За это время Pour ce temps, благодарим за наш город. nous te remercions pour notre ville. Благодарим, Господь, за правительство. Nous te remercions pour le gouvernement. Мы благословляем правительство. Bénissons le gouvernement. Мы благословляем, Боже, предстоящие выборы. Bénissons les élections qui sont en cours. И мы молимся, Господь, Et nous prions Seigneur чтобы Ты привел тех людей, которые угодны Тебе. et que tu amènes, tu élèves des gens qui sont conformes selon ta volonté. Мы доверяемся Тебе, Господь Бог. Nous te faisons confiance И мы знаем, et nous savions. чтобы как бы нам не Même показалось, si nous avons eu l'impression, все равно Ты держишь руки у руля, Господь. et toi tu as toujours le contrôle, tu as les mains sur le. Именно Ты, Господь, во главе. C'est toi qui es à la tête. О, благодарим. Oh, nous te remercions. Поэтому мы благословляем правительство. Voilà pourquoi nous bénissons le gouvernement. Мы благословляем эту страну, в которой мы живем. Bénissons ce pays-là où nous vivons. Мы благословляем, Боже, нашу провинцию. Et nous bénissons également notre province. Во имя Иисуса Христа. Au nom de Jésus. И каждый город. Et chaque ville. Мы благословляем каждую поместную церковь. Et nous bénissons chaque église И locale. мы просим Тебя, Господь, Et nous te demandons, Seigneur, чтобы сила воскресения, et que la puissance сила воскресения de la puissance de la присутствовала в каждой поместной церкви. qu'elle puisse être présente dans chaque Чтобы сила Христа et que la puissance de была явлена, soit révélée, была явлена soit в révélée каждом служении. dans chaque église. Мы благословляем каждого служителя, Bénissons chaque ministre, каждого пастора. chaque В pasteur это непростое время, dans ces temps qui ne sont pas в faciles, это непростое время, dans ces temps qui sont чтобы Ты сверхъестественным образом et que de façon surnaturelle, вел их, je puisse les conduire, умудрял их, puisse donner la sagesse, путеводил, puisse leur donner le chemin, давал откровение, donner la révélation, показывал, как вести себя, montre comment se показывал новые стратегии. montre le Во nouvel имя Иисуса au nom Христа. de Jésus-Christ. Господи Боже, Seigneur, мы молимся за каждого верующего, nous prions pour chaque chrétien, чтобы никто, Господь Божий, que personne, чтобы никто que не personne отпал в своей вере. puisse tomber dans Но ce чтобы, Боже, мы стояли твердо, que Seigneur, nous demeurons мы fermes, стояли непоколебимо. nous demeurons fermes, Ибо Писание говорит нам, parce que la parole déclare что Сын Человеческий, que le Fils de l'homme когда вернется, найдет ли Он веру на земле? trouverait-il la foi. Господи, я провозглашаю и я молюсь Seigneur, je déclare et о je вере в Твоем народе, pour la foi au niveau о de ton вере в Твоем народе, la foi au о вере в Твоем народе. la foi au niveau de ton Боже, в этой молитве Seigneur, dans cette мы prière, укрепляем nous fortifions те, которые et расслабились, ceux qui sont devenus faibles, те, которые ослабились, ceux qui sont devenus faibles, те, которые, Господь Боже, просто были отдалены, Господь Боже, этой et ситуацией. ceux qui étaient touchés par cette situation. Господи Боже, мы провозглашаем, Déclarons чтобы каждый que chacun, получил укрепление свыше, que chacun puisse être чтобы каждый, que chacun, chacun был укреплен Духом Святым. qu'ils soient fortifiés par l'Esprit. Мы провозглашаем Déclarons водительство Божие la conduite de в Dieu каждом доме, dans chaque в каждой семье, dans chaque в famille, жизнь каждого твоего ребенка. dans la vie de chaque enfant de Dieu. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Благословляем всех верующих Tous les chrétiens в нашей провинции, dans notre province, в этой стране, dans ce pays, Боже, по всем частям мира. Seigneur, dans toutes les parties, Особенно тем, Господь, те, которые находятся там, где есть гонение, явное и неявное. et surtout ceux qui sont dans des endroits où il y a la persécution directe et indirecte. Мы молимся, Господь, Prions да Seigneur получат они укрепление. qu'ils puissent recevoir la Пусть благодать Божья приумножается в их жизни. que la grâce de Dieu se Пусть multiplie благодать dans leur vie. Божья укрепляет их. Que la grâce de Dieu Пусть puisse благодать Божья созидает их. que la grâce de Dieu Мы puisse благословим эти тайные et группы, nous bénissons которые ces groupes продолжают служить, несмотря на опасности, несмотря на гонения, они продолжают стоять твердо, они продолжают молиться, они продолжают вызывать к Тебе. И, Боже, сегодня мы также здесь. Мы молимся за них, о их вере. prions pour eux pour leur foi. О, коснись их, Oh, touche-les, коснись их, Господь, touche-les Seigneur, коснись их, Иисус, touche-les Jésus, коснись каждого из них. touche chacun d'entre Укрепляй эти церкви, eux, fortifie ces églises, эти группы, ces groupes, которые тайно собираются. et qui se rencontrent en secret, Пусть приходит умножение. et qu'il y a la multiplication, Пусть приходит que умножение. la multiplication Пусть количество верующих
просто умножается. Et pour que chaque chrétien se multiplie. Пусть церковь по всему миру усиливается. Et que l'église tout au long Пришло время, надеюсь на тебя, de faire confiance à чтобы toi. они усилились. Как Писание говорит, Comme la Bible что déclare. те, кто надеются на тебя, Et que ceux qui te font они усилятся. et ils seront forts. Они усилятся. И они будут действовать. Боже, пусть народ твой, он действует. Пусть народ твой действует. Пусть дары Святого Духа проявляются. Пусть дары Духа Святого Духа сможет быть способными. Et que les dons de cette église puissent agir. Во имя Иисуса Христа пришло время церкви действовать. Чтобы дары, чтобы чудеса, чтобы знамения сопровождали нас. Сопровождали нас. Мы благодарим за чудеса Твои, за исцеление, за чудеса в финансах, за чудеса в спасении. Господь, за разные чудеса, Господь, за восстановление семьи, за, Господь, за спасение наших детей, наших родственников, наших друзей, наших сотрудников. Господь Бог, за спасение наших соседей. Во имя Иисуса мы провозглашаем спасение людей. Nous déclarons le salut des gens. Мы благодарим Тебя. Nous te remercions. Благодарим Nous te remercions за тело Христа pour le corps по всему миру. dans tout le monde. По всему миру. Dans tout le monde. Пусть приходит укрепление Que la fortification vienne через Твою благодать. au travers de ta grâce. Через Твою благодать. Au travers de ta grâce. Через Твою благодать. Au travers de ta grâce. Да, Господь. Oui, Seigneur. Благослови каждую поместную Que церковь. chaque église locale Но также, Божий, ait la même façon. благослови все церкви в целом, как тело Твое. Toute l'église ensemble comme ton corps. Спасибо Тебе. Merci. Мы также ходатайствуем, Господь, Et nous intercédons за également тех из нас, которые атакованы qui sont attaqués различными болезнями. par différentes maladies. Да, Господь, Oui, Seigneur. мы стоим в проломе, nous sommes мы стоим в вере, Nous sommes как debout, церковь, comme как église, братья и comme сестры, frères et sœurs. уполномоченные Господом Que Dieu для a того, donné чтобы l'autorité. приносить избавление, для того, чтобы приносить исцеление, для того, чтобы провозглашать волю Божью. И мы знаем, что воля Божья – это исцеление, воля Божья – это здоровье. И я провозглашаю Je déclare божественное здоровье, божественное здоровье, божественное здоровье в теле каждого. Мы провозглашаем исцеление, исцеление. Мы идем против всякой болезни, против всякой немощи. Мы прямо сейчас стоим против пролома, против всякой болезни, nous mettons debout против всякой болезни, против всякой инфекции. Во имя Иисуса Христа, во имя Иисуса, во имя Иисуса, во имя Иисуса. Мы говорим, восстановитесь, мы говорим, укрепляйтесь, мы говорим, исцелитесь, мы говорим, исцеление через раны Иисуса. Мы говорим, исцеление – это ваша часть, исцеление – это для вас, это для каждого. Примите свое исцеление. Recevez votre guérison. О, Господь, мы благодарим Тебя. О, Seigneur, nous te Мы remercions. утверждаем Твою слово об исцелении. Confirmons ta parole Мы par говорим, la что guérison. болезнь не имеет власть над нами. Disons que les maladies Болезнь n'ont pas de поражена. pouvoir. Les Какая бы maladies ни sont была имени, болезнь поражена во имя Иисуса. Les maladies sont Болезни поражены. Болезни поражены. Les maladies sont vaincues. Немощи поражены. Les démons sont vaincus. Недуги поражены. Les démons sont vaincus. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Благодарим Тебя. Nous te remercions. Благодарим. Nous te remercions. Какая бы ни была причина этих Peu заболеваний, importe la raison de cette maladie. мы идем против этих корней. Et nous allons Мы contre идем les против racines. этих причин. Nous Мы allons сокрушаем contre источник этих заболеваний. Détruisons Мы la идем против racine всякого de la влияния демонов и бесов. maladie. Мы Nous сокрушаем détruisons их et déclarons. во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus. Господь, я благодарю Тебя. Seigneur, je te Я remercie. утверждаю божественное Je здоровье. confirme la Я guérison. утверждаю божественное здоровье. Je confirme la Наша guérison. сила, наше упование в Notre Тебе, confiance Господь. en toi, Seigneur. Да, Иисус, Oui, je Ты наша сила, es Ты notre наше упование, es Ты notre наша крепость. Tu es Мы благодарим notre Тебя, forteresse. Nous te remercions. благодарим Тебя, Nous te remercions. что есть исцеление. Il y a la guérison. Оно уже есть. Il y a déjà Оно la не guérison. придет, оно уже есть Elle для ne каждого. viendra pas, elle est déjà là. Мы благодарим. Nous te remercions. И мы также разрушаем всякую нищету. Et nous
détruisant également toute pauvreté. Siaku nishitu. Toute pauvreté. Siaku nishitu. Toute pauvreté. Va imya Isusa Au nom Krista. de Jésus-Christ. Mwigabarima. Ti abnishal Isus. Que Jésus Li sera atavo pauvre shtobu mwi. pour que nous, E vet mwi eta kaj izas mi abagatilis tvoje nishitoyo. c'est chacun de nous pour que nous puissions nous Tvoje enrichir mwi kak tserka vtakje abagatilis tvoje nishitoyo. et que nous comme église Ya soyons enrichis prabasha par ta parole. razrushenye siakoy nishiti. Et je déclare la destruction de toute pauvreté. Ya blaga darutibia. Et je te Za remercie eta vremia. pour ce temps. Shtobi v narode tvojomu. Que dans Nie bój la stracha. qu'il n'y ait pas la Żeby w crainte. narodzie Twoim, Gospod, nie bój la stracha. My idziemy przeciw всякого рода страха. Мы идем против всякого рода страха. Во имя Иисуса Христа. Чтобы, Боже, никакие действия не были совершены из-за Et страха. qu'il n'y a aucune action qui Чтобы, soit Боже, accomplie par никакие rapport à la действия не crainte. были совершены из-за страха. Qu'il n'y a pas une Потому action что qui peut Бог, faire. Parce Ты que освободил нас от страха. tu nous as Ты libérés de la crainte. освободил нас от боязни. Tu nous as Мы libérés не de la peur. боимся. Мы не под страхом. Nous ne sommes pas sous la Господи, crainte. Ты нам дал дух силы, любви и здравого ума. L'esprit de la puissance, de la sagesse et de l'intelligence. Благодарим Тебя, Nous te Господь. remercions, Seigneur. Благодарим, что Ты будешь открывать новые источники для Твоих детей. Ты будешь их поднимать, Боже, в должностях. Tu vas les élever en position. Да, Господь. Ты будешь поднимать своих детей в должностях. Ты будешь открывать новый пост, даже если он есть, Боже. Новое положение, Боже, Ты будешь открывать это на Tu vas предприятиях. position pour eux dans les compagnies. Да, Господь. Если оно нету, оно будет создаваться ради Твоих Si tu n'as детей. pas ces positions, tu vas les Ты будешь créer открывать pour tes enfants. детям Твоим, Боже, возможность, Боже, для бизнеса. Mais tu vas ouvrir des possibilités pour les affaires. Благодарим Тебя, Господь. Ты будешь укреплять каждого. Tu vas fortifier chacun. О, Господь, О, Сеньор. но самое важное, самое важное, я молюсь о том, чтобы по благодати Твоей Je prie pour que par ta grâce, наши сердца nos cœurs всегда были прилеплены к Тебе. soient toujours Чтобы attachés ничто, à toi. Que ничто, absolument Господь, que rien не смогло отлучить нас. ne puisse nous Как Писание détacher. говорит, La Bible déclare, ничто не отлучит. rien ne va nous Ничто не détacher. отлучит. Rien. Но, Господь Боже, мы не позволили себе самим, Боже, Seigneur, que отлучить, nous Господь Боже, permettons отлучиться. nous-mêmes personnellement de se détacher de toi. Господи, Seigneur, ибо по Твоей любви, par ton по Твоей amour, благодати, par ta Ты grâce, говоришь, tu что as dit, нету таких ситуаций, которые могли послужить, чтобы Ты переставал нас любить. et qu'il n'y a aucune situation qui peut arriver que tu peux arrêter de nous aimer. Ты любишь нас любовью вечной. Tu nous aimes par un amour éternel. Благодарим Тебя. Nous te remercions. О Бог, Oh Dieu, спасибо Тебе Merci. за каждого брата, за каждую chaque сестру. frère et chaque soeur, Благословляем их bénissons и утверждаю et nous в confions народе Твоем, dans ton в peuple, нашей поместной церкви, dans notre église locale, божественное здоровье. la vie, Я утверждаю в моем la теле santé. божественное Je здоровье. déclare dans mon Тело sang, каждого, я говорю, божественное dans le здоровье. corps de tout un chacun, la Боже, santé мы divine. пройдем Seigneur, nous allons тысячи, passer. и 10 тысяч, может быть, около нас, но они к нам не прикоснутся. 1000 tombera à côté, 10 000 à côté de nous, mais ils ne vont pas nous toucher. Благодарим Тебя. И даже если мы что смертоносное выпьем, оно не повредит нам. Tu as dit même si nous buvons des boissons mortelles, ils ne vont pas. Ничто смертоносное не повредит нас. Il n'y a absolument rien de mortel qui pourrait nous toucher. Благодарим Тебя, Господь. Мы доверяемся Тебе. Nous te faisons confiance. Аллилуйя. Alléluia. Во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Amen. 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 Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Amen, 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 amen. amen, amen. Благословение, спасибо большое, можете пройти. Спасибо, можете. Присаживайтесь, пожалуйста. Merci, vous pouvez vous asseoir s'il vous plaît. Аллилуйя. Alléluia. Приветствую вас, дорогие дети Божьи, Je vous bénis, je vous salue, bien-aimés les enfants de Dieu. те, которые сейчас здесь и те, которые онлайн, возможно, Ceux qui sont en présentiel ici et ceux qui sont en ligne avec и nous. также те, которые потом будут смотреть. Et ceux qui vont regarder par la suite cette prédication. Благословляю вас. Je vous bénis. Пусть благодать Божья Que la grâce de Dieu будет со всеми нами. soit avec tout un chacun d'entre nous. Аминь. Amen. Когда мы с вами смотрим в Библии, Quand nous regardons avec vous dans la Bible, в Деянии апостолов, dans l'Acte des Apôtres, мы имеем четкую картину жизни
pierwszej cerkwi. Nous avons une image claire de la vie de la première église. Да. Четкую картину имеем о жизни первой церкви. Nous avons une image claire de la vie de la première église. Руслан, не знаю, если ты уже сделал, да? Хорошо. И Библия говорит нам о том, что первая церковь, они пребывали в молитвах, La Bible déclare que la première église, ils étaient souvent dans la prière, они были в общении, ils étaient dans la communion, они были в учении, ils étaient dans l'enseignement, и они также были в преломлении хлеба. ils étaient également à partager la table du Seigneur. Это 4 таких элементов, Ce sont ces 4 éléments которые как бы служили основанием или же основой первой церкви. qui étaient à la base de la première église. И Бог не ошибается. Dieu ne se trompe pas. Знаете, Vous saviez? мы можем пытаться придумать что-то новое, но есть то, что является основой. Vous savez, nous pouvons essayer de faire quelque chose de nouveau, mais il y a ce qu'on appelle qui est à la base. Вот эти 4 вещи, Ces 4 choses которые я уже так что назвал, que je viens juste de citer, служили ils ont servi именно как бы основанием или же, как сказать, базой, да, или фундаментом, на котором строилась церковь. qui étaient les choses qui ont servi pour le fondement, pour la base de la construction de l'Église. Аминь. Amen. И во всех этих 4, которые я назвал, Dans ces 4 éléments que j'ai cités, преломление хлеба, la table du Seigneur, общение la communion и учение, et l'enseignement, это 3 вещи, которые имели непосредственное отношение к внутренней жизни церкви только. ce sont 3 éléments qui étaient en relation avec la vie interne de l'Église. Потому что так или иначе она касается взаимоотношений, когда люди, которые рядом. Et qu'on le veuille le pas, cela touchait la relation quand les gens sont ensemble. Одна из них, Un de ces éléments, молитва, la prière, это то, что могло иметь влияние и на внутреннюю жизнь, et c'est ce qui pouvait avoir de l'influence et dans la vie interne и также на внешнюю. et également à la vie extérieure de l'Église. Потому что Parce que la prière, это то, что позволяет нам c'est ce qui nous permet даже ездить по миру, будучи на одном и том же месте. voyager dans le monde étant sur un seul endroit, sur place. Мы можем быть здесь, Nous pouvons être ici. но духом мы можем быть вместе с теми, которые находятся в Гаити, те, которые находятся в Афганистане, те, которые находятся в разных местах, потому что мы молимся. En esprit, quand nous prions, nous pouvons être de commun accord ou bien en accord avec ceux qui sont en Afghanistan et ceux qui sont dans d'autres endroits. Большая проблема Le grand problème, заключается в том, что очень часто наши молитвы, они сосредоточены только на нас самих или же на нашу внутреннюю жизнь. est souvent que nos prières sont focalisées sur nous-mêmes ou bien pour notre vie interne. Наши нужды физические, Nos besoins physiques или же нужды в нашей семье и так далее, и так далее. ou bien les besoins dans notre famille, etc., etc. Но есть молитва, однако, Il y a des prières которые выводят человека из его замкнутого круга. qui font sortir la personne de son milieu qui était renfermé. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Итак, Et voilà. мы сегодня будем говорить о такой молитве. Et nous allons parler de ces prières. Мы будем говорить On va parler. о ходатайственной молитве. On va parler de la prière de l'intersection. Вы просто поняли, что переводчик поменялся. Резкий переход, переводчик поменялся. Alors que le traducteur a changé, donc il y a un brusque changement. Мы будем говорить именно о ходатайственной молитве. Alors qu'on va parler de la prière d'intercession. Библия Dans la Bible, говорит нам очень часто об этой молитве. la Bible nous parle souvent de cette prière. И мы читаем в Библии, в книге Бытие, Et on lit dans la Bible, dans le livre de Genèse, 18 глава, dans le chapitre 18, мы можем видеть, когда Авраам молился Богу,
on peut voir quand Abraham priait à Dieu, I on ходатайствовал за Содом и также за Лота, своего племянника. alors il intercédait pour Lot И также за город Содому. et pour la ville de Sodome. То есть Авраам молился за город. Donc Abraham, il priait pour la ville. Авраам молился за Лота. Abraham priait pour Lot. Такой род молитвы Ce genre de prière, называется ходатайственной молитвой. ça s'appelle la prière d'intercession. Это молитва, когда ты молишься не за себя, C'est une prière quand tu pries pas pour toi, когда ты не молишься только о своих нуждах, о своей семье, c'est quand que tu pries pas juste pour tes besoins ou ta но famille, когда ты выходишь из рамки твоей привычной молитвенной жизни, c'est quand tu sors en dehors de ta prière habituelle и ты начинаешь молиться за других людей, et tu commences à prier pour d'autres personnes. о ком-то другом. Tu pries pour quelqu'un d'autre. Это важно. Et c'est très important. И мы можем видеть, что Иисус Христос Et on peut voir que Jésus-Christ, в Евангелии от Иоанна в 17 главе, dans l'évangile des Jean, dans le chapitre 17, 17 глава, chapitre 17, он молился за своих учеников. il priait pour ses disciples. Знаете, я просто хочу сегодня говорить именно об этой, именно ходатайственной молитве. Et aujourd'hui, je vais vous parler de cette prière d'intersection. Она важна, C'est très important потому что она позволяет тебе parce qu'elle permet открывать свое сердце для других людей. d'ouvrir ton cœur pour les autres personnes. Она позволяет тебе Cela te permet вникать в нуждах других людей. de t'intéresser aux besoins des autres personnes. Она убивает эгоизм в нас. Elle tue l'égoïsme à l'intérieur de nous. Эта молитва, как я уже говорил, Cette prière, comme j'ai dit, позволяет тебе и мне выйти за рамки обыденной жизни. elle nous permet de sortir en dehors des limites que nous on met de notre vie. Поэтому простое определение Pour cela, une simple signification. ходатайствовать означает L'intercession signifie молиться за других людей. prier pour d'autres personnes. И ходатай, Intercéder, это и ходатай, c'est ходатай это тот, который молится за другие. c'est L'intercesseur. l'intercesseur, c'est celui qui prie pour les autres. Амен. Amen. Однако мы с вами, будучи верующими, Nous, en étant des futurs chrétiens, нам всегда хочется делать что-то, которое имеет библейское основание. nous, on veut faire quelque chose qui a une base biblique. И это правильно. Et c'est bon. И я хочу, возможно, огорчить, возможно, кого-то из вас, Et je vais peut-être décevoir quelqu'un d'entre vous. что такого служения в Библии нет. Il n'y a pas un tel ministère dans la Bible. Что служение ходатай, такого служения, как такого нет. Il n'y a pas un ministère d'intercession. Но Mais Библия говорит нам, la Bible nous dit что каждый из нас, que chacun d'entre nous, мы являемся ходатаями. on est des intercesseurs. Амен. Amen. Вот как Библия это позиционирует. Alors c'est de même que la Bible le positionne. Потому что мы видим очень часто, что люди, Parce qu'on voit souvent que les personnes или же в церквях, dans les églises, есть тенденция il y a une tendance отделять какую-то группу людей à séparer un groupe de personnes и дать им эту, как сказать, этот титул, et de leur donner ce titre что именно они ходатаи. que c'est eux l'intercesseur. Конечно, всегда C'est sûr que tout le temps, есть люди, которые любят молиться, и видно, что это люди, которые они больше всего любят молиться. mais il y a des personnes qui aiment beaucoup prier et on le voit qu'ils autres qui aiment prier. Поэтому они, конечно, чаще всего молятся. Et alors c'est sûr que c'est eux qui prient le plus. Но это не дает никакой привилегии кому-то в церкви Mais cela ne donne pas un privilège à quelqu'un dans или l'église перед Богом. ou un privilège devant Бог Dieu. дал эту возможность
Dieu a donné cette opportunité всем. à tout le monde. И Бог призывает Et Dieu nous appelle. на самом деле каждого из нас Dieu nous appelle en vrai à chacun d'entre nous стать de devenir ходатаем. un intercesseur. Аминь. Amen. Бог призывает тебя, Dieu t'appelle. Бог toi. призывает меня, Dieu m'appelle чтобы мы стали этими ходатаями. pour que nous, on devienne ces intercesseurs. Именно мы с вами можем посмотреть в первое послание Петра, On peut voir dans 1 Pierre, 2 глава, le chapitre 2, 2 стиха. le deuxième. 2 стиха мы посмотрим, 5 стих и 9 стих. On va regarder le verset 5 et le verset 9. Именно эти стихи являются основанием в Новом Завете для ходатайства. Et ces deux versets-là sont la base pour l'intersection dans la Bible, В Новом Завете. dans le Nouveau Testament. Смотрите, что написано. Alors, regardez ce qui est écrit. Второе послание Петра, 2 глава, первое послание Петра, 2 глава, 5 стих. Dans Pierre 1, chapitre 2, verset 5. И сами, как живые камни, устрояйте из себя дом духовный, священство святое, чтобы приносить духовные жертвы, благоприятные Богу Иисусом Христом. Et vous-même, comme des pierres vivantes, édifiez-vous pour former une maison spirituelle, un saint sacerdoce, afin d'offrir des victimes spirituelles agréables à Dieu par Jésus-Christ. Аминь. Amen. Итак, написано, для того, чтобы приносить духовные жертвы. Et c'est écrit pour amener des victimes spirituelles agréables à Dieu. Аминь. Amen. Но о чем речь идет? Mais en vrai, qu'est-ce que ça veut dire? Если мы немножко вернемся в Ветхом Завете, Si on retourne à l'Ancien Testament, мы можем увидеть, что там было такой род служения, как священники. on peut voir qu'il y avait des personnes qui étaient des sacerdoces. И священники, Et les- в их функции, одно из их функций, это было ходатайствовать. Et un rôle de ces sacerdoces sacrificateurs était d'intercéder pour les personnes. Они молились за народа Ils priaient pour le peuple перед Богом. devant Dieu. Они были своего рода представителем людей перед Богом. Alors, ils étaient des représentants du peuple devant Dieu. Они были своего рода посредниками между людьми и Богом. Ils étaient intermédiaires entre le peuple et Dieu. Аминь. Amen. Вот это то, что мы видим в Ветхом Завете. Et c'est ça qu'on voit dans l'Ancien И Testament. когда они приходили к Богу, Et quand ils venaient à Dieu, они приносили жертвы. ils amenaient des sacrifices. Эти жертвы, это были жертвы из животных, которые они закаляли. Et ces sacrifices étaient des sacrifices animaux qu'ils tuaient. Поэтому они убивали животных и приносили жертвы. Alors, ils tuaient les animaux et les amenaient en sacrifice. Но в 1 Петре 2, 5 мы прочитали с вами, Mais dans Pierre 1, chapitre 2, verset 5, on a lu ensemble что мы с вами, как здесь написано, c'est écrit que nous, как живые камни, on est comme des pierres vivantes. мы устрояем из себя дом духовный, Nous, on fait une maison spirituelle en nous. священство святое. Un saint sacerdoce. То есть мы теперь стали сacerdot, мы стали теперь священство. Alors, on est devenus des sacerdoces. Это ты, это я, C'est toi et moi. это каждый из нас. C'est chacun d'entre И nous. те, которые онлайн прямо смотрят, это вы также. Et ceux qui regardent online, c'est vous aussi. Мы стали On est devenus священниками. des sacerdoces. Но в отличие от священников Ветхого Завета, Mais à la différence des sacerdoces, мы приносим жертвы nous, on amène des sacrifices духовные. spirituels. Если в Ветхом Завете эти священники приносили именно жертвы физические, Si l'Ancien Testament, les sacrificateurs amenaient des sacrifices то physiques, мы приносим духовные жертвы Иисусом Христом. nous, on amène des sacrifices spirituels à travers Jésus-Christ. Что это означает Иисусом Христом? Qu'est-ce que ça veut dire
par Jésus-Christ. То есть мы стали священниками через Иисуса Христа, потому что Он священник по чину Мелхиседека. On est devenus des sacrificateurs par Jésus-Christ, qui est le principal sacrificateur. Амин. Amen. Амин. Amen. Итак, стих 9 Dans le verset 9, написано: c'est écrit: Вы род избранный, царственное священство, народ святой, люди взяты в удел, дабы возвещать священство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Vous, au contraire, vous êtes une race élue, un sacerdoce royal, une nation sainte, un peuple acquis, afin que vous annonciez les vertus de celui qui vous a appelé des ténèbres et à son admirable lumière. Amen. Amen. Мы царственное священство. Nous, on est un sacerdoce royal. То есть Ça veut dire, ты и я, toi et moi, мы царственное священство. on a un sacerdoce royal. А это означает, C'est la что мы одновременно и цари, и одновременно и священники. Ça veut dire que nous, en même temps, on est de la royauté, mais en même temps, on est les sacerdoces. Amen. Amen. Поэтому ты одновременно священник, Alors, ты одновременно царь. alors, nous, on est en même temps des sacrificateurs et en même temps, tu es un roi. О чем речь идет? Et qu'est-ce que ça veut dire? То, что мы цари, речь идет именно о нашем непосредственном служении, которое мы продолжаем совершать. Quand il est question de roi, ça veut dire Quand il est question de священник. quand il est question de roi, ça veut dire c'est le ministère qu'on fait. Когда мы говорим о священстве, я говорю именно о служении, которое мы призваны делать. Quand je parle des sacrificateurs, c'est le ministère que doit accomplir. И когда я говорю о царстве, Et quand je parle de royauté, это говорит именно о той власти и полномочия, которые нам даны Иисусом Христом. je parle du pouvoir que Jésus-Christ nous a donné. Амен. Amen. Поэтому и ты, и я, мы царственное священство. Alors toi et moi, on est des sacrificateurs royaux. Тебе наделены и служение, но также и власть осуществлять то, к чему ты призван. Alors toi, tu as un ministère, mais tu as aussi le pouvoir d'accomplir ce que Dieu a préparé pour toi. Амен. Amen. Амен. Amen. Итак, ты царь, и я царь. Alors toi, tu es roi et moi, je suis roi. Ты священник, и я священник. Tu es un sacrificateur et moi, je suis un sacrificateur. Во Христе Иисусе Au nom de Jésus. мы это имеем. И мы читали в 5 стихе, что мы должны теперь приносить духовные жертвы. Alors, dans le chapitre 16, c'est écrit que nous devons amener des sacrifices spirituels. Амен. Amen. Поэтому, когда мы читаем Библию, Alors, quand on lit la Bible, мы можем видеть, on peut voir что Иисус Христос, que Jésus-Christ, который в себе, qui est который также был и священником, и царем, и апостолом, и пророком, он был всем. que Jésus-Christ qui était royauté, qui était sacrificateur, qui était apôtre, lui était tout. Он также был ходатаем. Lui était aussi un intercesseur. То есть он ходатайствовал. Il intercédait. Написано здесь. C'est écrit Послание к Римлянам, 8 главу, стих 34. dans Romains, 8 глава, стих 34. dans chapitre 8, verset 34, Что Христос Иисус умер, но и воскрес. Он и одесную Бога. Он и ходатайствует за нас. c'est écrit Christ est mort, bien plus, il est ressuscité, il est à la droite de Dieu et il intercède pour nous. То есть Иисус умер, Jésus est mort, он воскрес. il est ressuscité, Библия говорит нам, что он сидит одесную Отца, et c'est écrit dans la Bible qu'il est assis à la droite du Père, но он там сидит и он ходатайствует за тебя, за меня. mais il est assis là-bas, mais il intercède aussi pour toi et pour moi. Послание к евреям, 7 главу, Dans le passage d'Hébreux,
chapitre 7, Stick 25, dans le verset 25, napisana. c'est écrit: Passemu i можем всегда спасать приходящих через него к Богу, будучи всегда жив, чтобы ходатайствовать за них. C'est aussi pour cela qu'il peut sauver parfaitement ceux qui s'approchent de Dieu par lui, étant toujours vivant pour intercéder en leur faveur. Здесь речь идет об Иисусе Христе. Ici, il parle de Jésus-Christ. В 7 главе здесь именно описано, показывает как бы разница между пониманием первосвященника в Ветхом Завете и Иисуса как наш первосвященник. Ici, dans le chapitre 7, il différencie, dans le fond, sur Jésus, qui est un sacrificateur, et des sacrificateurs de l'Ancien Testament, pour une comparaison. Поэтому в 7 главе именно идет именно описание или объяснение, что именно Христос теперь является первым первосвященником. Et dans le chapitre 7, ils décrivent que Jésus-Christ est notre principal sacrificateur. И Он ходатайствует за нас. Et lui, il intercède pour nous. Иисус ходатайствует и поныне. Jésus, il intercède Jusqu'à maintenant. jusqu'à maintenant. Поэтому нету такого дня, Donc, il n'y a pas une journée который бы ты, в котором ты не имел бы молитву Иисуса за тебя. il n'y a pas une journée où Jésus ne prie pas pour toi. Потому что Он там постоянно ходатайствует за нас. Parce qu'il est tout le temps là-bas, il intercède pour nous. И это только должен меня и тебя радовать. Alors, ça devrait nous rendre joyeux. Что Иисус Que Jésus, с постоянством avec constance, молится за нас. il prie pour nous. Аллилуйя. Alléluia, Аллилуйя. alléluia. Он жив, написано здесь, что посему и может всегда спасать приходящих через него к Богу, будучи всегда жив. Alors, c'est écrit qu'il peut sauver parfaitement ceux qui s'approchent de Dieu par lui, étant toujours vivant. Видите, он, будучи всегда жив, чтобы ходатайствовать. То есть он всегда жив, причина, чтобы ходатайствовать. Alors qu'il est toujours vivant pour la raison parce qu'il intercède pour toi. Тут написано за них. Et c'est écrit, il intercède pour eux. Ну, за них, а почему бы не за меня? Voilà pourquoi c'est pas écrit pour moi. Это за нас. Alors c'est pour nous tous. Амен. Amen. Амен. Amen. Итак, Библия говорит нам, La Bible dit что все, что делал Иисус, que tout ce que faisait Jésus, для нас должен быть примером. pour nous, ça doit être un exemple. Амен. Amen. Если мы говорим, что мы Его, Si on dit qu'on lui appartient, то мы должны поступать так, как Он поступал, Библия говорит. alors on doit faire comme lui il faisait. И мы видим здесь, Et on voit ici что Иисус que Jésus, находится в ходатайстве. qui se trouve dans l'intercession. Поэтому, когда ты проходишь различные ситуации, Alors quand tu traverses des différentes situations, и независимо от степени ситуации, et peu importe le degré de la situation, ты можешь знать, tu peux savoir, ты можешь быть уверенным, tu peux être certain что есть Иисус, qu'il y a Jésus, есть Иисус, il y a Jésus, есть Иисус, il y a Jésus, есть Иисус, il y a Jésus который молится за тебя. qui prie pour toi. Амен. Amen. Амен. Amen. Будучи на земле, Иисус, как мы сказали, Он ходатайствовал. Donc, étant sur la terre, Jésus, il a intercédé. Мы это можем видеть также в 17 главе Евангелия от Иоанна, я об этом уже говорил. Alors qu'on peut le voir dans l'évangile de Jean, chapitre 17. И уже 3 воскресенья подряд, уже 4 воскресенья подряд я проповедовал о том, что Иисус молится за Петра и за нас. Alors, il y a 4 dimanches, on parlait que Jésus priait pour Pierre И также et pour nous. и за нас также. Поэтому мы видим это на земле. Alors, on voit ce qu'il faisait dans la terre. Ну, также послание евреям написано, что Он умер и Он воскрес. И на небе там Он продолжает это служение. Et dans Hébreu, on peut voir qu'il est mort, mais il est ressuscité et il continue ses ministères. Он продолжает делать то, что Он делал. Il continue à faire ce qu'il faisait. Поэтому мы также с вами, Alors, toi et moi, нам нужно приносить on doit amener
эти жертвы. ces sacrifices. Нам также Nous aussi, on doit. нам также нужно, как сказать, продолжать по тому пути, который показал нам Христос. Également, nous devons continuer le même chemin que Jésus nous a montré. Единственная разница La seule différence будет в том, что est que la seule différence va être Иисус Христос на земле, он также был ходатаем, Jésus dans la terre, il était un intercesseur. и когда он пошел на небо, он продолжает ходатайствовать. Et quand il est retourné dans les cieux, il continue à intercéder. Мы с вами на земле, мы должны быть ходатаем, Mais nous, sur la terre, on doit être des intercesseurs. и когда наше время придет, Et quand notre temps va venir, уйти на небо, de partir мы уйдем на небо. on va partir aux cieux. Но единственное, там Иисус Христос единственный посредник. Там не нужен посредник на небо. Mais aux cieux, Jésus, c'est le seul intermédiaire. Амен. Amen. Пока мы на земле, мы можем быть ходатаями также с вами. Pendant qu'on est à terre, on peut intercéder nous aussi. Но когда мы умрем на небо, мы не сможем делать, как Иисус делал. Par contre, quand on va mourir, on va aller aux cieux. Nous, on ne pourra pas faire comme Jésus il faisait. Мы не сможем там на небо молиться за тех. Поэтому мы не молимся святым. Alors, on ne va pas commencer à prier pour tel. Pour ça, nous, Потому on что prie Библия aux говорит saints. нам, La Bible nous dit, что единственный посредник между Богом и людьми – это Иисус Христос. parce que la Bible dit que le seul intermédiaire entre Dieu et le peuple, c'est Jésus-Christ. Амен. Amen. Итак, поэтому мы с вами никогда не будем посредниками, как Иисус Христос, когда после своей смерти. Alors, nous, on ne va être jamais des intermédiaires entre Dieu et le peuple, comme Jésus-Christ Après sa résurrection. après sa résurrection. Но будучи на земле, Mais en étant sur la terre, мы можем быть как Иисус Христос. on peut être comme Jésus-Christ. Мы должны быть как Иисус Христос. On doit être comme Jésus-Christ. Что он делал? C'est quoi qu'il faisait? Молился. Il priait. Он молился за людей. Il priait pour les gens. Он ходатайствовал. Il intercédait. Дорогие святые, Alors, saint cher, это одно из мест, где церковь должна черпать силу. alors c'est un des endroits où l'Église doit aller chercher sa force В молитве. dans la prière. И в молитве ходатайства Et dans la prière de l'intercession, мы еще больше укрепляемся, потому что когда мы молимся друг за друга, c'est là qu'on s'est fortifié le plus parce que quand on prie l'un pour l'autre, наши сердца сближаются. nos cœurs se rapprochent. Поэтому Библия говорит нам, Pour ça, la Bible dit, молитесь за врагов ваших. c'est écrit, priez pour vos ennemis. Сила церкви, La force de l'Église, сила единства внутри церкви, la force de l'unité, сила единства во взаимоотношении между людьми, которые вместе в церкви или в служении, la force de l'unité dans les relations qui sont entre les gens à l'Église ou bien dans le ministère, ou dans le ministère, это когда эти люди молятся друг за друга. c'est quand ces personnes prient l'un pour l'autre. Иллюстрация. Illustration. Если Si, с Уинстоном, допустим, да, у меня есть вражеские отношения, alors si moi avec Wesley, on a des petits problèmes d'ennemis. и каким-то образом я решил за него молиться. Et d'une certaine façon, j'ai décidé de prier pour lui. Вот как вы думаете, я человек, рожденный свыше? Alors comment vous pensez, moi je suis une personne née de haut, Я рожден свыше. je suis une personne née de nouveau, И я буду молиться за кого-то. et je vais prier pour quelqu'un. Это Уисли. И он просто мой враг. Он мне такой сделал, просто он мой враг. Et lui, je vais prier pour Wesley, et lui, c'est vraiment mon ennemi. Lui, il a vraiment quelque chose. И вот fait я quelque chose начинаю pour moi. молиться. Et là, je commence à prier pour Я lui. прихожу к Богу. Je viens à Dieu, Я начинаю, Господь Бог, et je commence. спасибо за то, что ты любишь меня. Merci parce que tu m'aimes. Как обычно мы делаем. Comme Знаешь, d'habitude, все on fait. мне. On dit moi, pour moi, pour moi et pour И moi. я перехожу теперь на Уисли. Et là, je
passe à Wesley. Господь, я молюсь за Уэсли. Dieu, j'ai été pris pour Wesley. Как вы думаете, что я буду говорить Богу? Alors, qu'est-ce que vous pensez que je vais dire à Dieu? Язык не повернется сказать, убей его. Je vais pas dire tue-le. То есть язык не повернется сказать, что Господь, дай ему болезнь. Ma langue va pas dire oh, donne-lui de la maladie. Вы понимаете, потому что на таких молитвах Бог просто, не отвечает, потому что незаслуженное проклятие не сбивается. Parce que Dieu il n'écoute pas ces genres de prières. Les malédictions non méritées ne se produisent pas. Поэтому, так или иначе, Donc, если я буду молиться за Уэсли, я начну молиться, Господи, коснись его сердца. Так или иначе, я начну быть, возможно, когда мы видимся, мое сердце, оно жесткое. Но в молитве, когда я начинаю молиться за него, мое сердце, оно начинает таять. alors quand je vais prier pour lui, j'ai prié Jésus touche Wesley. Alors quand je le vois, peut-être mon cœur est rigide, mais quand j'ai prié, mon cœur fond. Потому что чем больше я буду за него молиться, Et plus que je prie pour lui, тем больше Бог будет делать так, что это каменное сердце, которое было, оно начинает просто расплавляться. Dieu va faire de telle façon que ce cœur de prière, il va commencer à fondre. Поэтому отношения в церкви, Pour ça, les relations dans l'Église, единство в церкви, l'unité dans l'Église, это не потому, что ты мне подарил там новую гитару. c'est pas parce que tu m'as donné en cadeau une guitare. Это не потому, что ты мне подарил там новый костюм. C'est pas parce que tu m'as donné en cadeau un Или nouveau новый велосипед. costume ou un vélo. Конечно, спасибо, это приятно. C'est sûr que c'est agréable, merci. Но единство в церкви строится, когда мы молимся друг за друга. Mais l'unité dans l'Église, c'est construit quand on prie l'un pour l'autre. Amen. Amen. Потому что мы сближаемся. Parce qu'on se rapproche. Какой бы ни был человек, настоящий верующий не будет молиться, чтобы проклинать этого человека. Peu importe la personne, un vrai chrétien ne va pas prier pour maudire la personne. Так или иначе ты попросишь, Боже, благослови его. Tu vas dire, Dieu, bénis-le. И когда ты скажешь, Бог, благослови его, Et quand tu vas dire, Dieu, bénis-le, Дух Святой скажет тебе или мне. le Saint-Esprit va te dire ou Приск, va me dire, ты говоришь, благослови Уэсли. Но ты на самом деле это хочешь или ты просто говоришь? le Saint-Esprit va dire, Prisque, tu dis bénis Wesley, mais est-ce que tu le veux vraiment? Или ты просто говоришь? Ou tu fais juste le dire? И сразу я пойму, что Господь, правда, я только говорю. Et je vais comprendre que c'est vrai que je fais juste le dire. Но, по крайней мере, сегодня только говорю, Господи, ну, теперь я буду молиться, Господь, помоги мне, чтобы мои молитвы по Уэсли были искренними. Et c'est là que je vais commencer à prier à Dieu. Je vais dire, Dieu, fais que mes prières pour Wesley soient sincères. Видите, то есть теперь Бог начнет работать с моим сердцем по отношению к Уэсли. Et là, vous allez voir que Dieu va commencer à travailler dans mon cœur par rapport à Wesley. Вот таким образом C'est de cette manière Бог приносит единство внутри нас. Dieu amène l'unité à l'intérieur de nous. Вот таким образом единство, оно строится. C'est de cette manière que l'unité se construit. Молитва – это те взаимоскрепляющие связи, да, которые есть, как, извините, ну, если взять, c'est comme les, как сустав, ну, как, между костями, да, как называется то, что там, между костями, которые соединяют, да, как суставы, как les ligaments, tout qui retient les os, c'est ça. Alors, la prière, c'est comme les liens, les tendons, les nerfs. Или когда строят, допустим, дом, Quand on construit une maison, есть много кирпичей. il y a beaucoup de briques. Как один человек когда-то говорил, это китайская мудрость. Alors, il y a une personne qui a dit un jour de même, c'est la sagesse chinoise, Что дом строится из кирпичей. qu'une maison se construit de briques, Но груда кирпичей не означает дом. mais un amas de briques, ça ne veut pas dire une maison. Амен. Amen. Дом из кирпичей. Alors, une maison est faite de briques, Но если какая-то машина придет и свалит, как свалка, все кирпичи выбросили, это не дом еще.
Mais s'il y a un camion qui vient et fait juste décharger tous les briques à terre, ça veut pas dire que c'est une maison. Обычно что? Мы берем раствор. D'habitude, on prend une substance, Раствор, un mélange, un mélange. который ставится между кирпичами. Un mélange qui se met entre les briques. И этот раствор, он позволяет кирпичам быть вместе друг с другом. Et le mélange permet aux deux briques de s'écoller, d'être un à côté de l'autre. Мы читали с вами сегодня Alors qu'on a lu 1 aujourd'hui, Петра 2, dans 1 Pierre 2, стих 5. dans le chapitre Написано, 5, что «И сами как живые камни». et c'est écrit que nous sommes comme des pierres vivantes. Значит, мы так же, как камни. Alors nous sommes comme des pierres. И если мы хотим быть в строительстве Дома Божьего, Et si on veut être dans la construction de la maison de Dieu, в качестве кирпичей, comme une brique, то нам нужно позволить, чтобы между нами был раствор, чтобы мы могли быть вместе. alors on doit permettre qu'entre nous, il y ait un mélange pour qu'on puisse être ensemble. Раствор помогает, чтобы то, что было раздельно, стало как монолит. Et le mélange qui permet que deux choses qui étaient séparées soient unies, soient ensemble. Amen. Amen. Вот как приходит единство. C'est de même qui vient l'unité. Поэтому Иисус молился за учеников. Pour ça, Jésus priait pour les disciples. Иисус молился за учеников, он также молился, чтобы они были едины между ними. Et c'est pour ça que Jésus priait pour les disciples, mais aussi priait pour l'unité entre les disciples. И об этом потом Петр тоже говорит нам, что мы молились друг за друга. Et c'est pour ça que Pierre nous dit après, priez l'un pour l'autre. Потому что это важно. Parce que c'est important. Церковь, братья и сестры, Église, frères, sœurs, нам нужно понимать силу, которая есть в молитве. nous devons comprendre le pouvoir qu'il y a dans la prière. Молитва ходатайства La prière de l'intercession меняет взаимоотношения между людьми. change les relations entre les personnes. Молитва ходатайства La prière de l'intercession меняет отношения между людьми. change les relations entre les personnes. Каким бы человек ни был, Peu importe comment la каким бы он ни personne, был черствым, peu importe comment elle soit каким бы mauvaise, его сердце ни было, я не знаю, как твердым, я не знаю, каменным. peu importe comme son cœur soit rigide, dur, Если мы pierre, будем молиться, si on va prier, прежде всего, avant tout, Бог изменит наше отношение к этому человеку. Dieu va changer notre relation de nous envers cette personne. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Поэтому, дорогая церковь, Pour ça, chère Église, дорогие братья и сестры, chers я frères et sœurs, призываю каждого из вас. je vous appelle chacun Я d'entre vous. призываю тех, которые онлайн. Je vous appelle ceux qui sont online. Возможно, вы не из нашей церкви. Peut-être vous n'êtes pas une Нет église. разницы. Peu importe. Если вы часть какой-то поместной церкви, Si vous faites partie de n'importe quelle église, начните молиться за своих братьев и сестер, которые в вашей церкви. commencez à prier pour les sœurs dans votre église. Молитесь друг за друга. Priez pour chacun d'entre vous. Entre vous. Молитесь друг за друга. Priez pour les uns pour les autres. Молитесь друг за друга. Priez les uns pour les autres. Это важно. C'est très important. Молитва La prière. творит чудеса. La prière fait des miracles. Молитва творит чудеса. La prière fait des miracles. Секрет Христа. Le secret de Как Jésus-Christ, он мог comme il pouvait, продолжать любить и фарисеев, и всех их? comment Jésus pouvait continuer à aimer les pharisiens et tout le monde. Потому что он проводил много времени в молитве. Parce qu'il passait beaucoup de temps dans la prière. И я могу допустить, Et moi, je peux laisser. что он, возможно, из-за них также молился. Alors moi, je peux dire que lui aussi priait pour eux. Потому что Иисус мог быть жестким, Parce que Jésus pouvait être rigide. он всегда осуждал действие, но не человека. Jésus, il jugeait les actions, mais pas la personne. Amen. Amen. Поэтому он продолжал любить человека, Il continuait à aimer la personne. быть доступным для этого человека, Il était disponible pour la personne. готов помочь человеку. Il était prêt à aider la Но он personne. мог сказать, здесь вы гробы окрашены. Mais ici, il pouvait dire, ici, t'as fait mal. Амен. Amen. То есть отношение к самому человеку, Donc, la relation envers la personne, он имел божественную любовь. il y avait un amour de Dieu. Но отношение к каким-то действиям, Mais en relation à certaines actions, он мог быть жестко против. il pouvait être rigidement contre. Это дает силу служения и сила служителя. Et ça donne la force pour le ministère et aussi pour celui qui participe au ministère.
Дорогие, Chers, молитва, la prière ходатайство. de l'intercession, Молитва ходатайства. la prière de l'intercession, Молитва ходатайства. la prière de l'intercession Очень важно. est très importante. Очень, очень, очень важно. Très, très importante. Молитесь друг за друга. Priez les uns pour les autres. Молитесь друг за друга, чтобы исцелиться. Priez les uns pour les autres pour guérir. Если у меня какие-то раны есть, Si j'ai certaines blessures, у тебя какие-то раны есть, si toi tu as des blessures, когда я за тебя молюсь, quand moi j'ai prié pour toi ты за меня молишься, et toi tu pries pour moi, это приносит силу исцеляющую. ça donne une force de guérison. Когда мы молимся друг за друга, Quand on prie les uns pour les autres, можно говорить, on peut dire, зачем молиться здесь на земле? pourquoi prier sur terre? И так на небе Иисус молится. Mais même Jésus il prie dans les cieux. Зачем тогда молиться? Иисус постоянно молится. Alors pourquoi prier si Jésus il prie tout le temps pour nous? В молитвах Христа это воля Божья на небе. Alors la prière de Jésus, c'est la volonté de Dieu. Это воля Божья на небе, то, что Бог хочет. C'est la volonté de Dieu dans les cieux, c'est ce que Dieu veut. Когда мы молимся здесь, мы эту волю притягиваем, да будет воля Твоя как на небе, так и на земле. Quand nous on prie sur terre, c'est qu'on attire sa volonté ici à terre, que sa volonté soit faite comme sur terre et Amen. comme aux cieux. Amen. Есть воля Божья для нас. Il y a la volonté Оно de есть. Dieu, elle existe. Но в молитве «Отче наш» Mais dans la prière de notre Иисус Dieu, учил учеников, как молиться. Jésus a appris aux disciples Да comment будет prier, воля Твоя как на небе, как и на земле. que ta volonté soit faite comme aux cieux et sur la terre. Молитва в этой молитве не написано, что пусть воля Твоя начнется, пусть появится воля Твоя на небе. Нет, она уже есть на небе. C'est pas écrit que ta volonté s'écrit dans les cieux. Non, elle est déjà là-bas. Но молитва в том, чтобы вот эта воля, которая уже есть, там есть Бог, есть Иисус, который ходатайствует. То есть там обо мне только что-то хорошее. Теперь, Господи Боже, пусть то, что там есть, пусть оно приходит на эту землю. Alors, c'est le but que la volonté qui est là-bas, qui est bonne pour moi, elle soit attirée vers moi ici, qu'elle vienne ici sur terre. Пусть эта воля, которая на небе, Que cette volonté qui est dans les cieux будет на этой земле. soit sur la terre. Амен. Amen. Поэтому Pour ça, ты и я, мы toi et молимся. moi, on prie. И когда я молюсь за тебя, Et quand moi, j'ai prié pour toi, ты за меня молишься, et toi, tu pries pour moi, что происходит? qu'est-ce qui se passe? Никто не остается без молитвы на этой земле. Il n'y a personne qui est sans prière sur cette terre. Мы в церкви молимся друг за друга. Dans l'église, nous, on prie les uns pour les autres. Возможно, ты не просил, но не обязательно договориться. Это моя церковь, это мои братья и сестры. Поэтому я могу молиться за Володю, я могу молиться за Влада, я могу молиться за вас. То есть, и, возможно, тот день ты проснулся, ты не помолился. Alors, dans une église, il ne faut pas juste demander, alors moi, vous êtes mon église, alors moi, je prie pour Volodia, j'ai prié pour Wesley, j'ai prié pour Vlad. Возможно, тот день ты сам не помолился. Alors, ça se peut que cette journée, toi, tu n'as même pas prié, Но пока на земле, mais sur la terre, на земле sur la terre, есть молитва о тебе, я за тебя молился. il y a une prière sur toi parce que c'est moi qui ai prié pour toi. Возможно, я не молился, Ça se peut que moi, je n'ai pas prié, но кто-то из вас за меня молится. mais quelqu'un de vous a prié pour moi. Значит, на земле Ça veut dire que есть sur la terre, молитва обо мне. il y a une prière sur moi. Есть молитва, здесь кто-то, то есть я не остаюсь без молитвы на земле. Je ne reste pas sans prière parce qu'il y a quelqu'un qui a prié pour moi. Дорогие, Cher, это важно. c'est très important Молиться друг за друга. de prier les uns pour les autres. Начните, давайте, или начнем это практиковать внутри нас. Alors, commençons à pratiquer ça à l'intérieur de nous. Мы увидим, как многие отношения исцелятся. On va voir comment les relations vont commencer à guérir. Мы увидим, как многие люди исцелятся от болезни. Comment on va voir comment les personnes commencent à guérir de certaines Мы maladies. увидим, что будет происходить в церкви. On va voir qu'est-ce qui va se passer en l'église. Молитва La prière помогает aide осознавать, à comprendre что я должен простить моего брата, моей сестры. que je dois pardonner mon frère ou ma sœur. Амин. Amen. Это молитва делает. C'est ça que la prière fait. В «Отче наш»
Dans la prière de notre Père, notre Прости, Dieu. как и я прощаю. Pardonne-moi comme moi je pardonne. Поэтому, когда ты будешь молиться за него, Et quand tu as prié pour lui, за кого-то, какая-то pour ситуация, quelqu'un, Господь, pour une я за него молюсь, но Господь, ты видишь, что он творит в моей жизни, ну что он делает, ну, Господи, ну я уже устал. Jésus, alors tu vois cette personne, tu vois ce qu'elle fait dans ma vie, je suis fatiguée. А Иисус на тебя смотрит, Et Jésus te regarde молчит. et il dit rien. Да, Господь, я устал. Oui, Jésus, Что он делает? Я устал уже. je suis fatiguée, oui, je suis très fatiguée. Qu'est-ce qu'il Иисус fait? смотрит, он молчит. Et Jésus te regarde, il s'était. Он молчит. А, Charlemagne, je m'excuse, il y a un cartable bleu qui est là. Il s'était. Je crois que c'est sur la page qui est au début, la page 5. Иисус молится Jésus prie за нас на небе. pour nous dans les cieux. И я прихожу, Et moi, je viens. я молюсь, Господи, Et je prie видишь juste. этого человека. Господи, я устал, ну как можно? Ну, Господи, ну как можно? Oh Jésus, mais comment ça se fait? Ah, je suis fatiguée. Иисус смотрит, Et Jésus te regarde. а ты спрашиваешь, а Иисус, что так молчишь? Il dit, Jésus, pourquoi tu t'étais? И вопрос просто риторический. Иисус, я понял, ты тоже устал от меня. Прости меня, я его тоже прощаю. Et là, la question est rhétorique. Jésus est comme, t'es comme, oui, alors toi aussi t'es fatigué de moi, hein? Ok, alors je vais le pardonner. Вы понимаете, то есть, когда мы начинаем, мы за кого-то молимся, Бог такой совершает в нашу жизнь, просто потрясающий. Alors vous comprenez, quand vous priez, Dieu, il fait tellement des choses miraculeuses dans nos vies. Поэтому сила для единства внутри церкви Alors la force pour l'unité dans l'Église, это молитва ходатайства. c'est la prière de l'intercession. Amen. Amen. Давайте встанем. Alors enlevons-nous debout. Мы продолжим в следующее воскресенье о молитве. On va continuer la semaine prochaine sur la prière. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Молитва нужна, молитва важна, молитва необходима. La prière, on en a besoin. La prière est essentielle. Et on ne peut pas s'en passer sans. Амен. Amen. Молись. Priez. Но не будь эгоистом, молись за своего брата. Ne sois pas égoïste. Prie pour ton frère. Конечно, я говорю вначале, что молитва это переходит также за рамками вашей поместной церкви. Alors, la prière aussi, elle dépasse les limites de l'Église. Но я об этом буду говорить в следующий раз. Mais je vais parler de ça la Сегодня я semaine говорю prochaine. именно за внутреннюю. Et aujourd'hui, je vais parler de la prière à l'intérieur. И я хотел бы прямо сейчас Et j'aimerais ça que, возьмем en ce просто moment, некоторое время, on va prendre quelques temps, 2-3 минуты, недолго. 2-3 minutes, pas beaucoup de temps. Просто начни молиться, чтобы Бог позволял тебе и мне быть в служении как священники. Prier pour que Dieu puisse nous permettre d'être dans ce ministère de sacrificateur. Toi et Чтобы moi. мы, как сказать, чтобы мы приносили эти жертвы, мы приносили Богу эти молитвы за других людей. Pour qu'on puisse amener ces sacrifices, ces prières pour les autres personnes. Чтобы мы брали эти нужды у народа, мы приносили также Pour qu'on Богу. puisse prendre tous ces besoins des gens et on les amène à Jésus. Поверьте, Croyez-moi. дорогие, у нас такой возможность только здесь на земле. On a juste cette opportunité sur la terre. На небе нам все отнято это только Иисус Христос единственный посредник, единственный. Dans les cieux, on n'aura pas besoin de le faire parce que Jésus il va être le У seul тебя есть intermédiaire. возможность на земле молиться за других людей. Mais sur la terre, tu as la chance de prier pour les Ходатайство autres. за них, за их жизнь, за их судьбы. Commence à intercéder pour eux, pour leur. Просто помолись об этом, чтобы Бог вернул это внутри тебя. Alors commence Это pour состояние. prie pour que Jésus. Аллилуйя, Господь, спасибо Тебе, мы благодарим Тебя. Благодарим Тебя, Господь. On te rend gloire. Благодарим Тебя, On te remercie, Иисус. Jésus. Благодарим Тебя, Царь царей. On te remercie, Roi de rois. Господь, мы царственное священство. Jésus, on est un sacrificateur royal. Мы цари и мы священники. On est des rois et des sacrificateurs. Я молюсь, Господь, чтобы это откровение по-другому снова ожило в наших сердцах сегодня. Je te prie, Jésus, que cette révélation naisse de nouveau dans nos cœurs. Чтобы каждый из нас, Que chacun d'entre кто nous здесь прямо сейчас, qui est en ce moment кто, ici, возможно, онлайн qui est online или позже будет смотреть, ou qui va l'écouter plus tard, чтобы, Господи, Ты снова, Господь Божий, просто возбудил это внутри каждого из нас. que tu puisses te réveiller encore une fois cela à l'intérieur de nous.
Благодарим Тебя, Господь. On te remercie, Dieu. Благодарим Тебя, On Иисус. te remercie, Jésus. Благодарим Тебя, Царь царей. On te remercie, Roi des rois. Благодарим Тебя, Бог богов. On te remercie. Пусть молитвы Dieu. поднимаются в Твоей Que церкви. les prières montent dans ton église. Пусть молитвы друг за друга поднимаются, Господь. Que les prières les uns et les Пусть autres каждый montent. из нас дома, он молится не только за себя, он молится за Твоих, за Твоих людей, Господь. Que chacun, quand il est à la maison, il prie pour 1, 2, 3 personnes, pas juste pour soi. Господь, пусть, Боже, наш эгоизм умирает. Puisque l'égoïsme meurt. Но, Господь Боже, пусть придет сострадание. Puisse la compassion puisse venir. Для того, чтобы, Боже, в наших сердцах была именно эта любовь к другим. Pour qu'on ait cet amour dans nos cœurs pour les Желание autres. молиться за них и ходатайствовать за них. Pour qu'on ait la volonté de prier pour eux et intercéder pour eux. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. Благодарим Тебя. On te remercie. Во имя Иисуса Au nom Христа. de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Аминь. Аллилуйя. Amen. Слава Богу. Слава Богу. Аллилуйя. Слава Alléluia. Богу. Gloire à Dieu. И, дорогие братья и сестры, на самом деле это важно, чтобы мы молились, и это сейчас время для наших пожертвований и приношений. Chers frères et sœurs, il est très important qu'on prie, mais maintenant c'est le temps des offrandes. Поэтому, если у вас есть приношение, пожертвование, десятины, пожалуйста, вы можете принести, или Alors? же вы можете это делать также онлайн. Alors, si vous avez votre dîme en ce moment, vous pouvez l'amener. Sinon, vous pouvez le faire online. Есть возможность это делать онлайн. Si vous avez la chance de le faire online. И давайте просто просим свои руки, будем молиться за эти финансы, которые здесь, за то, что те, которые онлайн будут давать сейчас или позже. Puis, étirons nos bras pour qu'on puisse prier pour ceux qui donnent maintenant et qui vont donner online. Аллилуйя, Господь Бог, Alors, спасибо Тебе. Merci, Seigneur. Господь, мы доверяемся Тебе. Dieu, on te fait confiance. Во всех сферах, включая наших финансов. On te fait confiance dans chacune de nos sphères, mais aussi dans les finances. Потому что мы знаем, Parce qu'on sait, что именно Ты даешь силу Parce que- приобретать богатство. parce que toi, tu nous donnes la force d'avoir des finances. Потому что мы знаем, Parce qu'on sait, что Ты имеешь добрые даяния по отношению к нам. parce que tu as des bonnes choses pour nous. Господь Бог, Seigneur то, что Dieu, мы приносим Тебе эти финансы, les finances qu'on t'amène, этим, Боже, мы также поклоняемся Тебе. avec cette façon, nous, on te loue. Да, Господь, Oui, Seigneur. это наше поклонение Тебе. C'est notre louange pour toi. Есть много путей, как поклоняться, но мы также поклоняемся Тебе, Боже, через то, что Ты нам даешь. Il y a différentes façons d'être adoré, mais une de celles, c'est de te donner qu'est-ce que tu nous donnes. Спасибо Тебе. Merci. Пусть финансы приумножаются в Твоей церкви. Puisse les finances augmentent dans ton Église. Пусть финансы приумножаются в жизни Твоих детей. Puisse les finances augmentent dans la vie de tes Пусть enfants. окна небесные открываются. Puisse les fenêtres du ciel s'ouvrent. Но Господь Бог, самое важное, Mais Seigneur, le plus научи нас important, верою брать то, что уже нам дано во Христе Иисусе. apprends-nous à prendre parfois ce qui nous est déjà donné par Ты нам Jésus-Christ. уже дал во Христе. Tu nous as déjà donné И par финансы, Jésus-Christ. и здоровье, и радость, и мир, и победу. Tu nous as déjà donné des finances, de la santé, de la paix, de la joie, de la victoire. Но помоги нам, Господь, Mais aide-nous подниматься в духе de nous и lever, брать то, что есть на небе. aide-nous à nous lever spirituellement et И prendre ce qu'il y a да dans nos cieux. будет Et то, que- что на небе, да будет на этой земле, alors tout ce qui est aux cieux, que ce soit à la terre, включая наших финансов. incluant nos finances. Спасибо Тебе, Господь. Merci Seigneur. Благословляем эти финансы. On bénit ces finances. Благословляем каждого дающего. On bénit chacun qui donne. Благословляем каждого, Боже, кто имеет желание, но нет возможности давать, Господь. У него также были возможности. Bénis à chacun qui a la volonté de donner, mais qui n'a pas la chance de donner. Bénis-les aussi. Благословляем, Боже, те, которые имеют возможность, Боже, но нет желания давать. Боже, пусть придет желание. Bénis ceux qui ont les finances, mais ne veulent pas le donner. Donne-leur cette volonté. Спасибо Тебе, Господь. Merci, Seigneur. И во всем Et pour tout, пусть имя Твое прославляется. que ton nom soit béni et Amen. glorifié. Amen. Аминь. Amen. И слава Богу, сейчас Gloire мы à будем Dieu. молиться с вами. On va prier maintenant. Я хочу, Влад, сюда приходи, пожалуйста. Alors, Vlad, tu peux venir ici. Влад, мы будем молиться за нашего брата Влада. Vlad, on va prier pour notre frère Vlad. Сюда приходи. Он уезжает Vlad, il s'en va. в Америку Il s'en va на en Amérique полгода. pour 6 mois. Ну, на первые полгода, так Pour скажем. les premiers 6 mois. Пока это первые полгода, мы не знаем, как дальше. C'est le premier 6 mois, on va voir par après. И, я рад, что, по крайней мере, он сказал об этом.
Je suis content qu'il nous l'a dit. Zanti on mog vziat sayusumke uyekat niskazava betom. Il aurait pu prendre ses valises et partir sans nous le dire. Swobodny человек. C'est un homme libre, No on понимает, что такое церковь. mais il comprend qu'il va à l'église. Он хочет иметь благословение церкви, Et il veut bénir l'église. потому что мы его церковь. Il veut avoir la bénédiction de l'église parce que nous, on est son Amen. église. И там тоже, где он будет, Et là où il va être, он будет благословлен. il va être béni. Там тоже церковь есть. Il y a aussi des églises И là-bas. там тоже он будет служить. Et lui ici, il va servir là-bas. И мы ждем тебя. Et nous, on t'attend. Давайте простом свои руки, будем Alors, молиться за него. Аллилуйя, Господь Бог. Alors, Seigneur Dieu, Благодарим тебя, Господь. on t'est béni. Благодарим тебя, Иисус. On t'est béni, Jésus. Благодарим тебя, Царь царей. On t'est béni, Roi des rois. Спасибо за нашего брата Влада. Merci pour notre frère Vlad. Спасибо за его жизнь. Merci pour sa vie. Спасибо за его служение, Merci pour son за ministère, его сердце. pour son cœur. Господь Бог, Seigneur Dieu, на некоторое время Божье он будет отсутствовать здесь. pour certains temps, il va partir d'ici. Господи, мы благословляем его путь. Dieu, on bénit son chemin. Мы благословляем его пребывание там. On bénit son arrivée Мы là-bas. молимся, Господь Бог, чтобы ты просто поспешил во всем там, устроил все там для него. Dieu a un prix que tu t'occupes de tout là-bas pour lui. Особенно молитва, Господь Бог, Surtout, on prie чтобы он имел возможность больше познать тебя, больше служить тебе. qu'il ait la chance de te servir plus et de te connaître plus. Чтобы его отношения с тобой, Божьей, поднялись на другой, на новом уровне. Pour que sa relation avec toi, Dieu, augmente à un autre niveau. Мы благословляем его жизнь, On bénit sa vie. его здоровье. On bénit sa santé. Мы благословляем, Божьи, родителей, которые остаются здесь. On bénit aussi ses parents qui Мы vont молимся, rester ici. Господь, чтобы он был послушен Духу Святому. On prie Dieu qu'il écoute le Saint-Esprit. Чтобы, Господь, его сердце было открыто для слова, для преобразования. Que son cœur soit ouvert pour ta parole. Чтобы проведенное время там Pour que le temps passé là-bas было, Господь, в пользу и было на самом деле обогащением для его жизни и также для нашей церкви в будущем. pour que ça soit utile pour lui et ça soit aussi enrichissant pour lui et que ça soit utile pour sa vie à lui, mais aussi pour l'Église ici. dans le Спасибо futur. тебе. Merci Пусть Dieu. через его жизнь Puisqu'à travers люди sa vie, спасаются. les gens soient sauvés. Пусть, Господь Божий, через его жизнь Puisqu'à travers sa vie, сердца людей будут затронутыми. les cœurs des gens soient touchés. Открывай ему, Господь Бог, Ouvre-lui, мало-помалу, Господь Божий, его призвание. Ouvre-lui son... Открывай ему двери его призвания, son appel. Puisqu'il découvre son appel peu à peu là-bas. Спасибо тебе, Господь. Merci Seigneur. Благословляем его. On le bénit. Во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Аминь. Amen. Аминь. Amen. Слава Богу, Gloire à брат, Dieu. благословляю Vlad, on во te имя bénit. Иисуса. Au nom de Аминь. Jésus. Пусть мир Божий, пусть благодать Божья сопровождает тебя, и мир, и любовь Бога Отца. На самом деле ты Божий сын, ты Божий ребенок, и у тебя сердце слуги, у тебя сердце служителя. И я молюсь, чтобы Бог просто раскрывал те таланты, которые в тебе есть, Он их приумножал, и чтобы Он делал более ясным твое призвание. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Все, благословляем. Хорошо. Слава Богу. Аллилуйя. Слава Богу. Пожалуйста, ты можешь пройти. Слава Богу, дорогие братья и сестры, те, которые онлайн, мы благословляем вашу жизнь. Вы, которые здесь, пусть благодать нашего Господа Иисуса Христа, Alors, gloire à Dieu pour ceux qui sont online, pour ceux qui sont ici, que Dieu vous bénisse. пусть благодать нашего Господа Иисуса Христа, Puisque la bénédiction de notre Jésus-Christ, любовь Бога Отца l'amour de notre Père и общение Святого Духа et la communication du Saint-Esprit, будет со всеми нами. qui soit avec tous nous. Запомните одно. Alors, rappelez-vous une chose. Молитесь друг за друга. Priez les uns pour les autres. Внутри церкви. À l'intérieur de l'Église, Молитесь друг за друга. priez les uns pour Мне les все autres. равно, ты сейчас посещаешь или не посещаешь, найди, вспомни кого-то в церкви, молись за него. Même si tu ne viens pas ici, rappelle-toi de quelqu'un et commence à prier pour Ты lui. из другой церкви, найди человека из твоей церкви, молись за него. Tu viens d'une autre église, trouve quelqu'un dans ton église et prie pour lui. Не спрашивай, за тебя молиться или не надо спрашивать. Просто возьми сам для себя. Я хочу молиться за того, за того, за того, и молись с ними с постоянством. Il ne faut pas aller demander à la personne est-ce que je peux prier pour toi. Non, il faut décider et commencer à prier pour telle personne et prier avec constance. Аминь. Amen. Пусть Бог благословит и хранит вас. Запомните, Иисус все еще на троне. Аминь. Alors que Dieu vous bénisse, vous protège et Dieu est sur le trône.
Jésus est sur le trône, amen. с миром Божьим. Avec paix. свой путь мне яви. И пусть истинный свет ведет меня по всей. Бог, Он и так об этом знал, до твоего уверования.